Всем привет! Давно не было видео по компрессору. Наконец-то вроде как дошли руки до него. Немножко занялся гаражом, залил тут пол, остатки. Теперь на стену штукатурить. Пришла наконец-то автоматика для компрессора. Вот такой комплект заказывал с Алиэкспресс. Начну с автоматика. Два штуцера, манометры, предохранительный клапан. Переходники вот эти, конечно, штуцеры надо менять. Они китайские, под китайские приборы. Ну ничего, это в принципе докупим отдельно. Вот такую вот компоновку хочу соорудить. Здесь вот так будет. Вроде как все срастается. И здесь еще, наверное, отдельный штуцер сделаем прямой. В общем, собираю это все на фумку, наверное. Посмотрим, что получится. И уже можно варить в трубку. Вариваешь штуцер под этот, под спуск воздуха с головы. В таком уже расположении. Гнуть трубку и делать. В общем, как-то так продолжаем. Ну вот, собрал вот такую конструкцию. Так оно будет жить. Все собралось нормально. Здесь, значит, два быстросъема будут. Здесь выход на дополнительный ресивер. Пока не знаю какой, возможно баллон газовый будет. 50-литровый. Так, собирал, значит, на фумку где-то. Вот эти все соединения на фиксатор резьбы. Так, теперь можно, в принципе, ставить эту крышку полностью уже. Единственное, что здесь на крышке есть вот такой вот буртик. С какой целью он сделан, я вообще не понимаю. Но явно из-за него при затяжке часто ломает вот эти уши. Поэтому мы этот бортик спилим напильником или болгаркой, посмотрим. И будет через прокладку все собрано. Так, еще один момент. Нужно нам как-то вот это вот дело зафиксировать. Потому как она просто болтается здесь и не прижмется никаким образом. Здесь на шайбочки, колечки. Маслоуловитель. Вот. В общем, пилим, собираем, продолжаем. Буду уже с автоматикой заниматься, со сбросом давления. Не понравилась мне вот эта китайская шпилька на натяжном устройстве. Решил ее заменить болтом нормальным. Купил такой длинный болтик. Затянул с граверами. Сейчас устанавливаю. И через широкую гаечку такую будем натягивать ремень. В общем, ставлю. Все готово. Так гораздо лучше. Так, по крышке у нас, значит, сточил буртик. Приготовил гайки, новые болты. Вот так вот сточил. Болгаркой лепестковым кругом стачивал.
потом напильником немного плоскость подровнял. В принципе нормально, с герметиком будет собрано. Там поживет. Так. Здесь ничего лучше не придумал, как проволокой стянуть это все дело. Но в принципе на проволоке и было. Было на простой столистой проволоке. Поставил в оплетке медную, чтобы она плотнее была. Вот. В принципе все. Собираем на герметик. Всю эту крышку прикрутил. Все затянул. Варил уже штуцер. Вот таким образом он будет жить здесь. Трубочку подготовил. По размеру отрезал. Здесь штуцер какой-то, не знаю, старого тормозного шланга и трубки с иномарки какой-то, не знаю. В общем, варил. С этой стороны сейчас буду паять штатный вот этот конус с гаечкой. Не забыть ее туда надеть. В общем, сейчас паяю. И в принципе уже здесь можно на герметик покрасить ее еще надо. Покрасить можно трубку будет. И собирать. Продолжаем. Так, ну что, попробуем попаять. Пробуем пастой. Толстая немного. Конус. Попробуем залить оловом. Так вроде в принципе нормально влезает.
Вот что-то около того уже завалил уловом. Так, ну вот так оно будет жить. Все, в принципе, красим трубку. Так, трубочка у нас покрашена. Вот так получилось. Потек есть, фигня. Сейчас будем собирать. Что она уже немножко подсохла. Не до конца, конечно. Блин. Не, вообще-то еще надо посохнуть. Ну, посмотрим, может, сейчас соберу. На месте уже досохнет. В общем, как-то так получается с компрессором. Так, ну что, трубка у нас подсохла. Устанавливаем. Прокладки все на герметик. Ставлю. Теперь нашу изготовленную трубку
Все на месте. В принципе, остается нам подключить только электрику, чем сейчас и займемся. И можно будет делать пробный запуск. Автоматика у нас на 380 вольт. Попробую так сделать пока что без всяких дополнительных устройств. Если что, потом переделаем. Ну, вот, подключил по временной схеме, как обычно. Постоянно, надеюсь, она не перейдет. Правда, жесткие, потом мягкими сделаю, многожильными. Вот так подключил. В принципе, 4 контакта. Вход, 4 выход, 3 фазы. Ставлю крышку. Все встало. Так, пока выключим. Ну и пробуем запуск в прямом эфире. Здесь все подключено сюда. Не знаю даже, куда буду вращаться. Фу, страшно. Вращается не в ту сторону. Вращается не в ту сторону. Должен у нас туда. Сейчас перекину фазы здесь. Пробуем еще раз. Так, все фазы перекинул. Пробуем. Ну, а давление говорить пока не приходится, пробки надо поставить. Поставить пробки и здесь заткнуть выход. Шланг надеть. Сейчас, в принципе, наверное, это сделаю. И можно будет попробовать уже на давление. Погоняю сейчас, пускай немного притрется все детали, все поршневая новая, пускай поработает в холостую, без нагрузки, без давления. Потом закручу, попробую, уже покажу, как он разгоняет давление. Ну,
принципе, все. Сливные болты закрутил с новыми шайбочками, все как полагается. Вот здесь пока вот так сделал. Давления нету в компрессоре. Почти. Уже пробовал включать. Ну все. Так, ну что, пробуем. Засекайте время. Клапан предохранительный. Как-то плохо держит. Этот клапан немножко травит. В целом 8 атмосфер держит. Трубка нагрелась, даже краска уже сдувалась. Ничего страшного, опять засрался. Сейчас посмотрим, как он будет с одним выходом работать. Нагрузку сколько держать, давление.
Ну вот 5 атмосфер, 4,5-5 атмосфер держит на открытом одном выходе. В принципе нормально. То есть полностью открыт пескоструй, допустим, 5 атмосфер он будет держать. Для покраски вообще хорошо. Хватать будет. Для пескоструя, конечно, наверное, маловато. Но ресивер все равно надо. Ресивер будет, скорее всего, баллон газовый, 50 литров. Вот. Ну, в принципе, начинаю его обкатывать, пока компрессор. Еще надо будет делать кожух. Ну и электрику переделать, естественно. Провода эти никуда не годятся, нормальные будут, много жирнее. В принципе, думаю, что пока завершим на этом. Испытания, в принципе, прошли. Автоматика работает. Могу, в принципе, ее рекомендовать. Ну, поднастроить надо ее, конечно, еще. Потому как давление великовато, наверное. 8,5 атмосфер. Можно поменьше сделать. 7 где-нибудь. А так, в принципе, меня все пока устраивает. Результатом я доволен. Солдатик у меня так просто стоит еще. Надо его на функу тоже посадить. И может быть заменить, не знаю. Конечно, его лучше оставить. Можно поджать, в принципе, на 10 атмосфер. Отрегулировать. Ну, по стоимости. Значит, мне обошлось, что автоматика, по-моему, в 2000, если не ошибаюсь. Мелочевка вот эта вся, фитинги. Единственное, я докупал еще рублей, ну, в 1000 где-то, грубо говоря. Вот. Дополнительные затраты. В принципе, все. Ну, герметики-то все не считаю. На автоматику ссылку, в принципе, оставлю в описании. Кому интересно, пробуйте, покупайте. В принципе, она работает. Компрессор нагрелся. Трубка вообще горячая. В принципе, она работает. Трехфазная. Посмотрим, сколько она проработает. Сброс, регулировка, все работает. Так она выглядит. Автоматика. Рейка такая, ну как, не знаю, кронштейн, не кронштейн. С всеми фитингами. Фиксатор резьбы, кстати, нормально держит, а функа что-то подкачала. Влагу гонит. Как-то так. Ну что, попробуем еще разок. Закрываем здесь. Запуск. Функа нифига не держит. Ну это ладно. Решаем что-нибудь. Могу на таком давлении даже ставить. В принципе, клапана, байпасы, все держит, все хорошо.
На этом видео закончим по установке автоматики. Следующий у нас будет кожух, установка кожуха, и проект компрессора можно будет считать закрытым. В общем, пока вот так в таком виде остается, буду обкатывать, смотреть как чего, тестировать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, комментируйте. Всем удачи, пока, до новых видео.